...методику, которая способствует развитию технического обучения. Я работаю в средних классах. А, очень важная задача современных педагогов и стандартов, которые пока не учатся это, а, сделать правильный выбор профиля для того, чтобы дети получили ту профессию, которую они хотели бы получить. И, соответственно, мы же исследуем эту проблему. Я давала урок в профильном классе. Моя методическая тема касалась работы в профиле. И сегодня я вам предлагаю работать в методике, которая направлена на широкую аудиторию, одной из которых является, например, родители. 70% учеников нашей школы по результатам исследований, которые я проводила, ориентируются при выборе профиля, на не Но понятно, что а, чем ориентируются родители, давая советы, какую профессию выбрать ребенку или какой уровень обучения выбрать, понять очень сложно. Поэтому актуальность моего мастер-класса сегодня лежит а, в этой плоскости. Я хочу вам показать, как можно сделать а, обсуждение важных вопросов, касающихся, например, выбора будущей профессии, тем более, что конкурс у нас профессиональный, а, и, соответственно, помочь детям и их родителям обсудить важную проблему, которая а, сегодня у нас и будет предметом разговора. Ну, собственно, работать в этой технологии может уже с вами начать. Как вы думаете, почему? Mm? Совершенно верно. Вы правильно все поняли. Для того, чтобы начать работать в этой технологии, мы с вами должны Начать создали условия для объединения людей в круг. Как правило, достаточно 7-10 человек для того, чтобы работать в круге. Если людей больше, то соответственно можно сделать два круга. У нас сегодня ситуация вынуждена. Вы сидите так, как я вас посадила. Но мы можем с вами поменяться. Скажите, пожалуйста, у кого хорошее настроение сейчас? Очень хорошее настроение. Ну, хорошее прекрасное настроение. Есть такие? Я очень рада. Но я надеюсь, что один человек, да, в поле не будет, по окончании мастер-класса, потому что его задача развить коммуникативные ваши навыки и заставить людей говорить о восточных вопросах, повысить ваше настроение в конце нашего мастер-класса. Итак, мы с вами объединились. Но любая технология, она работает по правилам. И понятно, что главное, что вы должны сделать следующим этапом, это объявить правила друга. У ну, каждого из вас есть очень с правилами. Пожалуйста, озвучьте их по очереди, по порядку, соответственно, с нумерацией, которые у вас записаны на источник. Спасибо. И ну и девятое правило является не менее важным. Решение принимается вместе, и все ответы зависят а, от, не только от того, как вы умеете говорить, а от того, как вы умеете слушать других людей и последнее, десятое правило. Соблюдаем регламент, у нас всего с вами минут. Возвращаемся к нашему мастер-классу и, соответственно, обозначаем следующее условие его поведения. Разрешите его, пожалуйста. Так. А потому что? А потому что такое правило, да? Такие правила. И принятие правил круга это очень важное условие, потому что есть люди, которые не умеют говорить по очереди, особенно это разрешены учителя, да, всегда хотят выступить первыми, но это правило, оно помогает слышать и услышать других людей. Вопросы, которые я выбрала для сегодняшнего нашего обсуждения, они касаются нашего конкурса, они касаются учителей и родителей, которые работают в профильных классах и которые выбирают профильные предметы. Первый вопрос – это кто повлиял для выбор вашей профессии? Я предлагаю вам объединиться в паре таких образом, чтобы один человек, который сидит, был в красном листочком паре, а другой – синий. Поменяйтесь, а пожалуйста, не на здоровье, чтобы

таким образом. Меня зовут Ольга Натина. я учитель. Я выбрала эту профессию потому, что у меня была замечательная, самая лучшая учительница в начальной школе. Я очень хотела чтобы на нее похожа. А ваше обсуждение одна минута на каждого человека. Дальше... Yeah. Sure. Спасибо вам большое, за сократили время. Но теперь я предлагаю одному а, члену вашей пары высказаться о том, что общего было в а, вашем а, обсуждении, или чем отличался ваш мир. Работаем в другому Представьте, что это будет ваш микрофон, отвечающий а, будет его имитировать, чтобы передавать такой значительный балочек. Спасибо. В нашей паре очень важно то, что на наши профессии.

Кто на Сами выбрали, да, это ваше было собственное решение. Вы бы не подходили под 70% моих учеников. Что? в нашем обсуждении Спасибо. Спасибо. Родные и близкие оказывают очень важный, да, это очень важный момент, и они влияют на наш э, с вами выбор. Это очень хорошо, если этот выбор осознанный. И поэтому э, для того, чтобы он был правильным, важно, чтобы родители вспомнили сами, о чем они думали в детстве. И поэтому, скажите, пожалуйста, возвращаемся а, к нашей юридической деятельности. Что, э, какой вопрос, какая специфика первого вопроса, который мы с что важно было, что звучало Да, как должен быть? Тема сегодня такая, завтра будет другая, а вопрос какой должен быть? Сами вы Чтобы мы чтобы мы не могли, чтобы мы не чтобы все, чтобы этот вопрос касался каждого из вас? При äh, формулировке такого вопроса äh, при обсуждении фар äh, важно, чтобы проблема касалась äh, каждого участника этого обсуждения. Это второе условие работы в этом друге. Вопрос номер два это некое идеальное состояние. Сейчас äh, мы его обсудим с вами в круге, äh, И каждый из вас особо не задумываясь. Сформулируйте, пожалуйста, да предложение. Какая профессия может сделать человека счастливым? Или когда такая профессия может сделать человека счастливым? Если с вами по очереди выступать. И, соответственно, палочку или микрофончик передаем. Я считаю, что профессия, которая выступает, что это дальше. Спасибо.

интересно что интересно, что это вчера в когда чтобы не было какого то ощущения, чтобы нравилось, чтобы он видел личность. Какие все-таки педагоги, люди, бескорыстной. Вот никто из вас э, не назвал о том, что профессия должна быть высокооплачиваемой. Ну, не зря раньше говорили, учителям не работают, а учителям служат. Да? То есть мы все-таки учителя высшую цель преследуем, о чем мы с говорили в нашем да, Я а, обсуждение а, второго вопроса – это обсуждение некого идеального состояния и поиск или или достижение этого идеального состояния. Ну, а заканчивается обычно мастер-класс, это методика в круге, рефлексивный момент. В качестве рефлексивного момента для нас с вами я бы хотела задать еще один вопрос. Мы с вами в соответствии вот с тем планом, который у нас получился, создали продукт, который я назвала алгоритмом, потому что я показывала урок в этой методике. И понятно, что технология применима не только в рамках урока, но она очень обширна и может применяться для неклассных мероприятий. Таких, например, обсуждения в другом Ну и понятно, согласно этому алгоритму, вы, наверное, смогли бы организовать какую-то свою деятельность. Скажите, где бы вы могли применить эту методику в своей профессиональной деятельности? Хорошо.

которые требуют общего решения, да, и а, Я очень рада, что технология, которую мы сегодня протестировали, она нашла отклик а, в ваших а, сердцах. Ну, а сейчас я хотела бы вам показать, а, где я применяю эту технологию. Это, как бы сказать, при проведении классных часов, а, при проведении родительских собраний, причем родители очень впечатляет такой момент, когда они имеют возможность говорить. Это собрание, это объединение на начало работы в круге, это принятие решений. но а продуктом такого обсуждения у нас с вами сегодня появился алгоритм. При проведении внегласного мероприятия, открытым классом, участвуя в Эпиграфическом собрания, вы можете разработать, например, вот такие правила, как например, на Эпиграфическом собрании. При звании профессии, если это очень удобно, как выбрать профессию, получившую профессию в Эпиграфе. И еще раз возвращаюсь к моему эпиграфу, который я показывала в металлической теме. Сегодняшний наш мастер-класс, это освоение методики с средствами технологии, потому что я согласна совершенно с этим указанием, что надо учить не содержанию профессии, а способу его освоения. всю информацию подробную о этом мастер-классе вы можете найти на моем сайте, познакомиться с этой методикой в источниках автора которую я уже назвала, назвал это Альбина Ченнинская, огнящие игры, которые помогут э, вам разнообразить такое мероприятие. <клес> Но в завершении я бы хотела вам предложить э, сделать общую фотографию. Я ее выставлю на сайте. Э, и это общее правило э, работы в круге, чтобы у вас по окончании было все хорошее настроение. Слышите, вас повысилось. Покажите, пожалуйста, одним жестом, какое а, у вас сегодня настроение. Очень э, хорошо, подождите одну секунду, я сейчас хотела бы запечатлеть как раз этот момент. Еще раз. Какое у вас настроение сегодня? Отлично. Спасибо вам большое за работу. А, надеюсь, что вы а, будете применять эту технологию в жизни. Спасибо. До свидания. Спасибо большое. 続いては、「よろしくお願いしま